Дорогие друзья, я рад приветствовать вас на канале Печь Камины. Зовут меня Александр. Хочу сегодня поговорить с вами на тему каминных топок. У нас сегодня на обзоре топка от компании Invicta Grand Angel 700. Это двухсторонняя топка с боковым открытием дверцы, выполненная из чугуна. Хочу рассказать немножко вам об истории компании Invicta. Это одна из самых старых европейских компаний по производству печей, каминов и чугунных топок. Свою историю компания начала в далеком 1926 году, и за много лет компания дошла до сегодняшнего дня в добром здравии. Что мы перед собой видим на 2021 год? Огромнейшую линейку печей каминов, огромную линейку каминных топок. Компания имеет свою литейную по производству чугуна, где отливаются части топок, которые имеют свой неповторимый внешний вид. А теперь давайте немножечко поговорим о нашей топке. Топка Grand Angel 700 – это сочетание дизайна и практичности. Топка призвана в небольших помещениях давать максимально яркую картинку огня. В данном случае у нас угловой камин, фальш-короб нашего камина, выполненный из плиты Scamatec, это датский производитель. Но о ней немножечко попозже, к топке. Для того, чтобы нам эксплуатировать нашу топку, необходимо пользоваться вот таким вот приспособлением для открытия нашей дверки. Она будет горячая, и, несомненно, открывать ее без варежки будет практически нереально. Для этого и придумана вот эта вот вещь, которая позволяет открывать нашу топку. Стоит отметить, что дверка открывается очень плавно, имеет очень легкий такой ход. Мы с вами имеем максимальную визуализацию за счет того, что стекло имеет очень тонкую рамку снизу и сверху, и имеет также небольшую принтованную зону. Эта зона необходима для того, чтобы немножечко нивелировать качество дров, которые можно использовать при топке данной печи. И этот принт, он скрывает как раз таки подкопчение на нашем стекле. Стандартная зона для закладки. Также на лицевой части у нас расположен специальный регулятор, который позволяет регулировать приток кислорода в колосниковую зону, который также позволяет нам управлять процессом горения наших дров. На задней стенке нашей топки расположены специальные отверстия. Вот они, их достаточно много. Они для дожигания уходящих газов. То есть кислород в топку подается не только из нашей колосниковой части, но еще и с задней стенки. Смешиваясь с уходящими газами, происходит дожиг, дожиг так называемых пиролизных газов. Мы получаем выше КПД и ярче картинку. Ну что, друзья, я думаю, настало время растопить нашу топку, поуправлять ею, посмотреть, как она будет себя вести в различных ситуациях подачи воздуха и, в общем-то, пожечь ее на все ее деньги. Ну что, друзья, вот мы разожгли огонь в нашей топке. Надо сказать, что опять собирался я сюда достаточно спонтанно. Ехал на машине, ребята
монтажники позвонили, говорят: Саш, хочешь приехать топку интересную поснимать? И я говорю: конечно, и поехал. Поэтому ни дров, ничего с собой не захватил хорошего. Будем пользоваться то, что есть здесь на объекте. Может быть, дрова не первоклассные, это не дуб и не сухая древесина, но, по крайней мере, эти дрова дадут нам по максимуму понять, а как же ведет себя данная топка, когда заказчики или люди, которые эксплуатируют данные топки, закладывают в них не первосортные дрова, а вот именно гоняют на таком вот формате дров. Что хочу отметить, это то, как топка у меня разожглась. Видно здесь, что использовал я такие дощечки Николовых. В общем-то, они какие были, такие были, в общем-то. И разожглась она очень быстро. Схватилась за счет очень хорошей тяги, за счет того, что в топку поступает достаточное количество кислорода. И при всем при этом у нас стекло с вами нигде не закоптилось в процессе именно нашего с вами розжига. Такое часто бывает при эксплуатации таких топок, что начинаешь затапливать ее, и идет дым, который, соответственно, у нас где-то на стекле оставляет копоть. В данном случае мы с вами, растопив нашу топку, получаем идеально чистое стекло. Копоти нигде нету, весь дым у нас сразу устремляется в дымосборник и уходит в дымоход. Давайте немножечко доложим с вами еще дровишек, для того, чтобы сделать пламя чуть интенсивнее и как раз приступить к регулировкам. Посмотреть здесь будет на что. Хочу заметить, что у нас нижняя регулировка подачи воздуха в топку, в колосниковую его часть, управляется вот тут вот с лицевой стороны, и есть шиберная задвижка, она здесь вот за моей спиной находится, сверху она перекрывает дымоход нашей топки, перекрывает его только на 70%. Так необходимо по нормам пожарной безопасности. Берем наш ключик, аккуратно открываем нашу дверку, и я думаю, что слышно, как при мощной подаче кислорода сюда в зону горения дров у нас прям загудела топка. Ну, я постараюсь подложить сейчас еще дровишек для того, чтобы по максимуму мы с вами смогли наблюдать за игрой огня в нашей топке. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. A nice road to feel. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go.
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Ожога, и это обеспечивает как раз таки то, что топка у нас устойчиво горит, и опять же повторюсь, у нас закопчения пока нету. Конечно, в этом еще и большая заслуга человека, который занимается растопкой данного агрегата. Но в данном случае участвую в этом я не стал накладывать дрова достаточно близко к стеклу, и в этом тоже есть свои плюсы. Когда вы закладываете дровишки очень близко к стеклу, то велика вероятность того, что они либо у нас с вами упадут на стекло, либо какая-то часть дров позволит стеклу по контуру закоптиться, особенно с очень широкими деревяшками это возможно. В данном случае пока что у нас все с вами в порядке. Плюс ко всему хочу еще обратить внимание на эту отбортовочку, которая идет здесь у нас по всему контуру. Вот она-то как раз и является тем ограничивающим фактором для того, чтобы дрова у нас не падали сюда на стекло. Теперь пришло время, я думаю, прибавить подачу кислорода в агрегат. Вот так. По максимуму мы это сделаем. Вот у нас воздух в топку с вами пошел интенсивнее, и на ваших глазах пламя начало расти. Теперь мы открываем шиберную задвижку, тем самым увеличивая интенсивность набора температуры, увеличивая тягу. Сразу же видно, как топка среагировала на наши с вами манипуляции. Если честно, то мне сейчас очень понравилось на то, как топочка у меня реагировала на как раз таки управление мною данным агрегатом. Сейчас немножечко пламя еще схватит наши дровишки, и мы с вами попробуем повторить все то же самое, только в обратном порядке. Сначала мы перекроем подачу воздуха в топку из колосниковой части, а только после этого перекроем шиберную задвижку, и в этом случае посмотрим, как у нас топка среагирует на такую манипуляцию. Давайте приступать. Перекрываем подачу воздуха в колосники. Я думаю, прекрасно заметно, что агрегат отзывчиво среагировал на данную манипуляцию. Плюс ко всему, все-таки в 700-й топке достаточно большой объем кислорода. Сейчас в течение нескольких секунд, 20-30, он выгорит. Останется только практически подача воздуха через отверстие на задней стенке нашей топки. Ну вот мы видим, как у нас пламя существенно замедлилось с вами. И теперь мы перекрываем шиберную задвижку.
Я думаю, эффект налицо. Мы видим, как пламя успокоилось, режим горения замедлился. Ну а теперь мы вернем первоначальные настройки, откроем шиберную задвижку на полную и возобновим приточку кислорода в зону горения дров. Усилился у нас процесс горения. Что касается длительности горения в таких агрегатах, ну, вот такая вот закладочка у меня сейчас горела где-то приблизительно минут 15-20. Если закладка будет хорошими дубовыми дровами, там 2-3 полена такого формата, то при регулировке, так скажем, щадящего режима горения мы с вами вправе рассчитывать на час-полтора, а то и больше. Все, конечно, такое индивидуальное, так скажем. Но, по крайней мере, вот на это время мы вполне с вами можем рассчитывать по длительности горения. Конечно, у такого камина потрясающая тепловая передача. Излучение, которое идет от стекла, практически тепловое, только за счет него можно отапливать уже наше помещение. Но и плюс ко всему еще и такая, так скажем, бешеная конвекция. Вот. Хотя по конвекции здесь как бы отдельный разговор есть. И хочу отметить, опять же, для этой топки характерную работу системы чистое стекло. Здесь я попозже вам покажу отверстия, практически которые у нас по верху рамки идут. И через эти отверстия воздух подается на рабочую часть стекла, отсекая тем самым дым и пламя. Практически не коптится. Вот первая закладка у нас практически прогорела. Немножечко мы с вами сейчас добавим дровишек в нашу топку. Ну, посмотрим, как топка поведет себя на второй закладке. И здесь вот как раз я специально сейчас подложил дровишки сюда поближе к окошку. Посмотрим, будет ли оно коптиться. И опять же повторюсь, первая закладка прогорела. У нас ручка на дверке по-прежнему остается холодной. Могу еще пока руками закрывать. А тепла здесь в помещении уже выделилось предостаточно. Дальше наш камин будет уже отделываться заказчиком по своему желанию. Сейчас здесь мы видим, что наш фальшкороб собран из датских плит Scomatec, которые держат достаточно высокие температуры и практически на каждом объекте используются печниками в качестве изолирующего материала. Внизу у нас задвижка идет, вернее решетка с задвижкой, то есть есть возможность регулировки притока кислорода туда под нашу топку. И такая же задвижка расположена сверху. Эти решетки от компании Fireway. Это один из недорогих производителей данного сегмента решеток. Выглядят они почти так же, как и их аналоги от фирм Кратки, допустим. Ну, в общем, такие решетки можно найти в массе печных магазинов. Опять же отмечу сейчас и обращу ваше внимание на горение в нашей топке. Большая интенсивность. Я вот сейчас подложил дрова, и видно, как топка у нас с вами загудела, заработала. При этом нигде подкапчивания нету, стекло чистое,
И видно, как при такой интенсивности работает система подачи воздуха на задней стенке. Вот как раз она сейчас в действии. Пламя аж такими завитушками идет. Сейчас камеру поближе поставим и посмотрите сами своими глазами. Специально, друзья, поставил в таком ракурсе камеру для того, чтобы было видно, как на задней стенке работают дожигатели и как подается именно воздух для поддержания процесса горения. Он даже не столько у нас идет через колосниковую часть, сколько подается вот через заднюю пластину. И сейчас я убавлю подачу воздуха с нижней части. Перекрыли задвижку. И очень хорошо видно, как и дровишки у нас среагировали на данную манипуляцию, и как продолжает работать система дожига. Очень управляемая топка, как и большинство топок. Да, практически, наверное, даже не большинство, а практически все топки от компании Invicta. С ними всегда очень приятно работать. И всегда очень приятно наблюдать за игрой огня в этих топках. Не знаю, как вам, а мне по душе такая картинка, которую нам рисует наша топка. Вполне себе вкусное горение. И теперь я немножечко прикрою шиберную задвижку, и мы замедлим горение за счет того, что прекратили подачу воздуха. За счет того, что мы с вами немножечко перекрыли дымоходную задвижку, все у нас замедлилось, но продолжает гореть. И сейчас попробую перекрыть подачу воздуха наполовину. Посмотрим. Наполовину уменьшим нашу интенсивность. Ну что, друзья, наша вторая закладка в топке практически прогорела. Мы насладились по максимуму игрой огня, работой системы «Чистое стекло», работой системы управления нашей топкой. Сейчас как раз таки у меня все по максимуму, открыта приточка. Топка в таком режиме горения интенсивного находится, но так как дров осталось не так много, то у нас практически уже с вами финишная прямая. Что хотелось бы отметить по данной топке. Но технические характеристики ее будут прикреплены под данным видео. Топка 12 киловаттная, то есть способна отопить помещение до 100-120 квадратных метров. При этом дает нам максимальную визуализацию на 2 стекла, а это дает возможность как минимум из 2-3 частей комнаты видеть процесс горения. Топка в данном формате установлена в фальшкороб, выполненный из датского материала Scomatec. Топка будет являться центром притяжения в данном формате помещения. Наша топка очень управляемая, очень отзывчивая, плавная система закрытия, огромная тепловая мощность.
Все это присуще топке Grand Angel от компании Invicta. Повторюсь, всегда очень интересно управлять топками от данной компании. Они, на мой взгляд, являются одними из лучших топливных агрегатов, которые производятся на сегодняшний день на печном рынке за разумные деньги. А с вами был канал Печи Камины, я Александр. Подписывайтесь на канал, задавайте интересующие вас вопросы, а мы будем выпускать интересные видео для вас. Всем пока!